Привет! Добро пожаловать на наш канал. Сегодня мы открываем любимую всем девочкам куклу Барби. Так, приступим. Возьмем ножницы и будем распаковывать его. Мы уже распаковали нашу куклу. Аня, тебе нравится? Вот так вот выглядит Барби. В комплекте имеется сама кукла, велосипед, на котором она сидит, и две собачки. Барби сама пристегивается на сиденье велосипеда, также имеется шлем. К колесу велосипеда через проволоку пристегивается первая собачка, а за ней уже и вторая. Также велосипед едет. У него то есть крутятся колеса. И еще мы можем вытаскивать все это. Вот так вот отстегивается скейтборды и сама проволока. Куклу мы тоже можем убрать. На ногах она тоже пристегивается. Вот сам велосипед. И вот сама кукла. Вытаскиваем шлем и можем играться с ней самостоятельно. И еще, конечно, с этими собачками. Я снова собрала эту Барби. Вот такая вот у нас получилась удачная покупка. А теперь мы с вами попрощаемся. Спасибо вам за просмотр. Подписывайтесь на наш канал. Пока-пока!